Здравствуйте! Сегодня ко мне пришла вот такая кофемашинка AEG Electrolux. Вот. Ремонтов таких машин у меня уже было немало, но это довольно интересно. Пришла с проблемой, не делает кофе. Ну, давайте включим и сами все увидим. Так, включили. Вот. И слышим такое гудение натужное. Что это может быть, трудно решить. Но, скорее всего, это не помпа, а что-то ближе к двигателю. Так, отключили от сети. Теперь давайте откроем и посмотрим. Так, из-за чего же заклинил двигатель? Он может заклинить от варочного блока. Ну да, варочный блок стоит не в том положении, в котором его вынимать. Ну давайте сейчас попробуем как-то вручную это дело сделать. Заглянув вовнутрь, внимательно посмотрев, я увидел, что у нас высох варочный модуль, наверное, забился, и, скорее всего, проблема с заклинившим модулем. Вот. Ну что ж, давайте пробовать, смотреть, что с ним можно сделать. Использовать будем вот такую пищевую смазку. Такое впечатление, что она сделана из золота с добавлением бриллиантов и платины. Вот, но она пищевая. Так, и смажем сейчас. Так, весь шток я обработал со всех сторон. Ну а сейчас давайте попробуем включить. Так, хоть кратковременно, чтобы не спалить двигатель. Конечно, чистить его надо весь. Но хотя бы так, чтобы он стронулся и вернулся в положение. Ну, елки-палки, ну что за режиссер? Вместо того, чтобы включить камеру, я ее выключил. И не показал, как тарахтела помпа, как мне пришлось сливать воду. Вот. Таким образом, пока она не пошла, она вообще не шла. Как бы, ну и сейчас вот машинка готова к работе. Но меня сейчас работа не совсем интересует. Мне интересует, сейчас станет ли варочный модуль в то место, которое ему предназначено. То есть для того, чтобы мы его могли снять и почистить. Запись нажал. Ну давайте откроем все это и посмотрим. Выключили машинку. Когда машинка выключена, варочный модуль должен... ну видим, он уже стоит на родном своем месте. Нажимаем эти красные клыки и можем его достать. Теперь тщательно мы его должны промыть, обработать. Ну, сейчас влага, а когда он заклинил, то, естественно, с влагой ему легче. Значит, разберем, почистим, помоем. Ладненько. Этим мы займемся завтра. Сегодня некогда уже. Варочный модуль желательно в теплой водичке хорошо отмочить. Потому что, как мы видим, сейчас он довольно очень туго вдавливается, выдвигается. Вот, тщательно промываем, потом все трущиеся части смажем, и будет у нас как часики работать наша кофеварка, кофемашина даже. После смазки всех наших штоков внутри уплотнительных колец все довольно-таки легко движется и плотненько. Ну что ж, как вы поняли, смазываем все здесь, все трущиеся детали. Когда мы вымыли оттуда уже основную, это самое масло наше, которое
зернах кофе. В некоторых сортах больше, в некоторых меньше. Но когда оно загустевает, то трудно протягивать. Модуль я поставил. Направляющие тоже все немножечко смазал. И вот здесь в глубине тоже есть колечко. Вот уплотнительное, тоже смазано пищевой смазочкой. Ну что ж. Еще один совет, который хотел бы дать. Смотрите. Если у нас выдвинут этот модуль, и он не может как бы вдеться и двинуться, мы можем рукой включить и рукой помочь его. Вот эта часть мы можем немножечко помочь рукой, чтобы он задвигался, помогать. Ясненько. Ну что ж, для этого, правда, все наши надо датчики, которые вот находятся вот здесь на этом самом выступ. То есть датчики надо заблокировать либо картоночкой, либо отверткой. Ну, кто на что гораст. Ладненько, давайте пробовать. Что ж, включаем нашу машинку и смотрим. Вот, модуль проверился, опрос произошел. Дальше включаем кнопкой включения. Вот, и пошел прогрев. Вот сейчас, по идее, машинка должна прогнать воду. То есть прочищает у нас варочный модуль. Так, подготовилась. Ну и сейчас. Ладно, подождем немножко. Вот, пошла чисточка. Ну, почему-то течет из одного сопла. И заодно подзабилась. Вот уже и там капать начала. Ну, взять что-нибудь тоненькое и прочистить сопла. Итак, наша машина готова к производству кофе. Так, кофе, воды немножко. Кофе тоже будем экономно, наполовину. Так, погнали. Так, ну и как всегда таинственный момент. Ну вот, как мы видим, сопла я прочистил зуботычкой. Зубочисткой, лично я так называю. Так, ну и результат. Смотрим, пенка есть, кофе можно употреблять. Машинка готова к работе. На этом все. До новых встреч. Всем всего хорошего, удачных ремонтов. Кто не подписан, подписывайтесь на канал. О кофемашинах у меня очень много. Ну, кстати, и о телевизорах, и хлебопечках, и елки-палки, о чем только нет.